Всем привет! Вы на канале Нитка KZ. Меня зовут Жанара. Это видео мастер-класс по вязанию маленькой шахматной сумочки крючком из трикотажной пряжи. Для вязания сумки мне понадобились материалы: 100 метров пряжи, крючок номер 6, магнитная кнопочка и 2 кольца. По размеру сумочка получилась высотой 20 сантиметров и шириной 29 сантиметров. Желаю вам приятного вязания, подписывайтесь на мой канал. Перед началом вязания берем пряжу, немножко распускаем вперед на 2-3 метра и слегка растягиваем. Начинаем вязание, оставляем кончик нити примерно 5 сантиметров, набираем цепочку 29 воздушных петель. Вяжем первый ряд, пропускаем первые 3 петли, в четвертую петлю вяжем 2 столбика с накидом. Берем нитку другого цвета, ее тоже хорошенько растягиваем, закрываем последнюю петлю ниткой другого цвета и далее вяжем 3 столбика с накидом ниткой другого цвета. И продолжаем так далее. Вяжем по 3 столбика с накидом каждым цветом пряжи. И вяжем до конца цепочки. Всего у нас получается 9 квадратиков. Последняя петля должна остаться не провязанная. Закончили, провязали до конца цепочки 9 квадратиков. Давайте вместе посчитаем: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И последняя петелька у нас осталась на цепочке не провязанная. Если у вас запутывается нитка, мы ее можем вот так легко распутать. И теперь в последнюю петельку вяжем сначала 3 столбика с накидом одним цветом и затем 3 столбика с накидом другим цветом. Итого получается 2 квадратика.
Итак, закончили 1, 2, 3 и здесь 1, 2, 3. Переходим на другую сторону, и здесь у нас уже в шахматном порядке идет рисунок. Напротив бежевого я вяжу розовым цветом 3 столбика с накидом. Далее напротив розового я вяжу 3 столбика с накидом бежевого цвета. Итак, мы продолжаем. Вяжем с вами всего 8 квадратиков до конца ряда. Закончили, связали еще 8 квадратиков. И нам остается довязать последний квадратик. Это у меня розовый цвет. При этом я ввожу крючок в самую первую петлю, в которую мы с вами вязали первый квадрат. И вяжу туда 3 столбика с накидом розовым цветом. Закрываем ряд, отсчитываем третью петлю в цепочке воздушных метель, делаем соединительный столбик и затем 3 воздушные петли для подъема следующего ряда. Мы закончили вязать донышко сумки. У нас должно быть 20 квадратиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Это получается 60 петель по окружности. По размеру донышко получилось длиной 29 сантиметров и шириной примерно 5,5 сантиметров. Вяжем второй ряд. Для первого квадратика у нас уже одна петля связана в виде цепочки. Вводим крючок в следующую петельку, вяжем столбик с накидом и затем в следующую петлю тоже столбик с накидом этим же цветом. Итак, получается, что у нас первый квадратик готов. Далее мы с вами продолжаем другим цветом, вяжем 3 столбика с накидом. Обратите внимание, что здесь у нас над розовым идет бежевый, над бежевым розовый, то есть вяжем в шахматном порядке. Итак, продолжаем с вами вязать самостоятельно, чередуем цвета пряжи и останавливаемся на том месте, где у нас идет поворот.
Здесь я хотела вам показать, как мы будем вязать квадратики над тем местом, где у нас были прибавки. Самое главное правило здесь — это придерживать вторую ниточку, которая проходит внутри квадратика, и после вязания каждой петли слегка ее подтягивать. А так вяжем точно так же, как и в предыдущем ряду, только без прибавок. Все петли вяжем друг над другом по 3 петли над каждым квадратом другого цвета. Продолжаем вязать до конца ряда. Заканчиваем второй ряд, закрываем последнюю петлю. В цепочке из 3 воздушных петель отсчитываем и вводим крючок в третью петельку. Вяжем соединительный столбик и затем 3 воздушные петли этим же цветом. Итак, мы с вами продолжаем вязать точно так же, как второй ряд. Все последующие ряды вяжем до высоты 10 рядов. Давайте свяжем третий ряд и посмотрим еще раз. Я связала третий ряд. Вот так у нас уже формируются стенки сумки. И так мы продолжаем вязать до высоты всего 10 рядов. Я закончила, связала 10 рядов сумки. Давайте посчитаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот здесь у меня проходит шов. Теперь нам нужно отрезать ниточки и спрятать кончики нити внутри петель. Измеряем сумку, получается ширина 29 сантиметров и высота 20 сантиметров. Далее мы пришиваем магнитную кнопочку, прикладываем ровно посередине 2 части кнопки и пришиваем прозрачной мононитью. Это такая тонкая леска.
Вяжем ремень для сумки, оставляем длинный кончик 20 сантиметров, набираем цепочку, 61 воздушная петля. Вяжем первый ряд, пропускаем первую петельку, вводим крючок за заднюю полупетлю второй петельки, провязываем соединительный столбик и так продолжаем вязать соединительными столбиками до конца ряда, всего 60 петель. Заканчиваем первый ряд, в конце делаем воздушную петельку для подъема следующего ряда, вяжем второй ряд, вводим крючок за одну полупетлю и вяжем соединительные столбики. Всего до конца ряда 60 петель. И так продолжаем вязать до шестого ряда по 60 петель в каждом ряду за одну полупетлю. Закончили, связали 6 рядов. Обратите внимание, что кончики нити должны находиться на противоположных друг от друга сторонах. Отрезаем кончик нити и пришиваем к ремешку кольца карабина. Измеряем наш ремешок, получается длина примерно 60 сантиметров. Прикрепляем ремешок к сумке, находим боковые петли, прикрепляем на 3 петли с одной стороны и точно так же с противоположной стороны сумки. Мы закончили вязание сумочки. В описании под этим видео я оставлю ссылку на мастер-класс, как шить подкладку с молнией для такой модели сумки. Я надеюсь, что вам понравился этот видео мастер-класс. Подписывайтесь на мой YouTube канал. Также отмечайте меня в инстаграме. Мой аккаунт nitka.kz. Пишите в комментариях, какие еще видео мастер-классы вы хотите увидеть на моем канале. И я желаю вам приятного вязания и до новых встреч!